السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я продолжу повествование о дополнительных подробностях похода на Табук, которые уже упоминались в предыдущих проповедях. Оправдание лицемеров. Как уже говорилось, некоторые лицемеры отказались идти в поход и приводили разные оправдания. Даже после возвращения посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, в Медину, они продолжали извиняться и выдумывать отговорки. Об этом изрекается также и в Священном Коране. Обычно посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, возвращаясь из любой поездки в Медину, первым делом заходил в мечеть и совершал 2 раката намаза. Так он поступил и по возвращении из Табука. Посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, прибыл в Медину после восхода солнца Чашта. Сначала он, мир ему и благословения Аллаха, совершил в мечети 2 раката намаза, а потом остался сидеть там. Люди начали приходить, чтобы встретиться с ним и увидеть его. Пришли и те, кто не вышел в поход из-за слабости веры или лицемерия. Особенно лицемеры, чьи надежды уже обратились в прах, теперь клялись и придумывали новые оправдания, лишь бы избежать еще большего стыда и позора. Историки пишут, что таких было около 80 человек, а согласно некоторым повествованиям еще больше. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял их внешнее оправдание и их обет верности, попросил для них прощения и оставил их внутреннее состояние на суд Всевышнего Аллаха. Но их преступление было непростительным. Поэтому Всевышний Аллах посредством откровения сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что он больше никогда не будет доволен этими нечистыми людьми. В суре Ат-Тауба Всевышний Аллах изрекает об этих людях следующее. ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا
यक्सिबून यालिफूना लकुम लितरज़ौ अन्हुम व इन तरज़ौ अन्हुम फ़इन्नल्लाह ला यरज़ा Они будут извиняться перед вами, когда вы вернетесь к ним. से माज़रतें करेंगे Скажи, जब तुम उनकी не извиняйтесь, никогда мы не поверим вам. उधर पेश न करो। Уже сообщил нам Аллах вести о вас. अल्लाह ने Увидит Аллах дело ваше и посланник Его. अल्लाह यकीनन तुम्हारे अमल Потом вы будете возвращены к знающему сокровенное и явное, ऐसा होगा и Он сообщит вам о том, что вы делали. लौटाए जाओगे बस वो तुम Они будут клясться Аллахом перед вами, когда вы вернетесь к ним, чтобы вы отвернулись от них, оставляя в покое. जब उनकी तरफ Отвратитесь же от них, воистину, они нечисты, राज करो и убежище их гиена, как воздаяние за то, что они приобретали. की जज़ा के तौर पर जो वो Они будут клясться вам, чтобы вы были довольны ими. Но даже если вы будете довольны ими, то воистину Аллах не бывает доволен людьми нечестивыми. Всевышний Аллах выразил крайнее недовольство теми, кто не вышел в поход на Табук и вызвал их нечестивыми. Всевышний Аллах запретил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершать их погребальную молитву и стоять у их могил с мольбой, а также постановил, что впредь они никогда не будут участвовать ни в одном призыве и ни в одной битве. आइंदा वो किसी तहरीक В этой связи Всевышний Аллах изрекает: ना ही किसी जंग में शामिल होंगे चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है फरहल मुखल्लफूना बिमक़दिहिम खिलाफ रसूलिल्लाह व करहू अन युजाहिदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह व क़ालू ला तनफिरू फिल हर कुल नारो जहन्नम अशद्दु हर्रन कुल नारो जहन्नम अशद्दु हर्रन हर्रा लौ कानू यफ़क़हून फलयज़हकू क़लीलन वलयबकू कसीरन जज़ाउम बिमा कानू यक्सिबून फ़इन रजअकल्लाहु इला ताइफ़तिन मिनहुम फस्ताज़नूका लिल खुरूज वकुल लन तखरुजू माया अबदम कुल लन तखरुजू माया अबदम वलन तुक़ातिलू माया अदुव्वा इन्नकुम रज़ीतुम बिलक़ुऊद अव्वल मर्रतिन फ़क़दू माल ख़ालिफ़ीन वला तुसल्लि अला अहदिन मिनहुम माता अबदम वला तक़ुम अला क़ब्रिही इन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिही व मातू वहुम फ़ासिक़ून वला तोजिबका अम्वालुहुम व औलादुहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु अन युअज़्ज़िबहुम बिहा फ़िद दुनिया व तज़हक़ा радовались оставленные позади сидению своему, противореча посланнику Аллаха, и ненавидели они усердствование имуществами своими и жизнями своими на пути Аллаха, и говорили они: «Не выступайте в жару». Скажи: огонь гиены еще яростнее. О, если бы они понимали! Пусть же смеются они мало, и пусть они плачут много в воздаянии за то, что они приобретали. И если Аллах вернет тебя к части из них, и они попросят у тебя позволения выступить, то скажи: никогда не выступите вы со мной, и никогда не будете вы со мной сражаться против Аллаха. Воистину, довольствовались вы сидением в первый раз, так сидите же с оставшимися позади. И никогда не читай молитвы ни по одному из них, кто умер, и не стой с молитвой над его могилой. Воистину, они не веровали в Аллаха и посланника Его и умерли, будучи нечестивыми.
И пусть не восхищают тебя ни богатства их, ни дети их. Аллах желает лишь наказать их этим в этом мире, и чтобы отошли души их, когда они неверные. Это тоже аяты суры Ат-Тауба. 4 вида людей, оставшихся позади от похода на Табук. Первое – благочестивые, счастливые сподвижники, которых сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставил для исполнения важных обязанностей, например, Хазрат Али ибн Мактум, Мухаммад ибн Маслама и другие. Второе – люди, имевшие действительные и уважительные оправдания, больные, слабые, крайне бедные, у которых не было средств на верховое животное и снаряжение. Всевышний Аллах объявил, что их оправдания приняты и они прощены. Более того, как уже говорилось, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал о них: «Они были с нами на каждом шагу», то есть Всевышний Аллах включил их в награду и вознаграждение тех, кто принимал участие в походе. Третье – лицемеры, чье поведение подвергнуто жестокому осуждению, в отношении которых в Священном Коране навечно объявлено о гневе и недовольстве Всевышнего Аллаха по отношению к ним и суровом наказании. Четвертое – те, кто остался исключительно из-за лени и небрежности. Среди них особенно известны 3 сподвижников – Хазрат Кааб ибн Малик, Хазрат Мурара ибн Ар-Раби, Хазрат Хиляль ибн Умайя. Об этих 3 сподвижниках был ниспослан следующий аят Священного Корана. И обратился он, приняв покаяние, к тем 3, которые были оставлены позади обстоятельствами. А когда стеснилась земля для них, несмотря на то, что была она широкой, и стеснились души их, и они подумали, что нет убежища от Аллаха, кроме как в Нем самом, потом обратился Он к ним, чтобы они могли покаяться, приняв покаяние их. Воистину, Аллах, Он и есть принимающий покаяние, милосердный. Подробности события 3 оставшихся позади. Подробности события 3 оставшихся позади таковы. В Сахих Бухари передается от самого Хазрата Кааба ибн Малика, который рассказал всю эту историю. Он повествует: «Я никогда не оставался позади посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ни в одном из походов, кроме похода на Табук. Правда, я не участвовал и в битве при Бадре, но тогда никто из оставшихся не подвергся порицанию, потому что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вышел лишь с намерением остановить караван курайшитов, и Всевышний Аллах неожиданно свел их с врагом. Я был с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в ночь принесения обета верности при Акабе, когда мы дали твердое обещание оставаться в исламе, и я не променял бы ту ночь даже на участие в битве при Бадре, хотя Бадр более известен среди людей. Никогда я не был так силен, здоров и обеспечен, как в то время, когда не вышел в поход на Табук. Клянусь Аллахом, до этого у меня никогда не было одновременно 2 верблюдов, а к тому походу у меня уже было 2 верблюда. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собирался в поход, он обычно скрывал истинную цель и говорил, что идет в другое место. Это была военная стратегия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Основная цель похода скрывалась.
पीछे रह गया। उस वक्त जबकि मैं आपसे इस ग़ज़वे में पीछे रह गया। अल्लाह की कसम, इससे पहले कभी भी मेरे पास ऊँट इकट्ठे नहीं हुए थे और इस ग़ज़वे के इसनाब में 2 ऊँट इकट्ठे कर लिए थे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ग़ज़वे का भी इरादा करते थे, फिर आगे तफसील बयान कर रहे हैं, तो आप उसकी मख्फी रख कर किसी और तरफ जाने का इजहार करते थे। ये आमतौर पर जंग की पॉलिसी होती थी आम सल्लम के ज़माने में, आम सल्लम की। लेकिन जब ये ग़ज़वा हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ग़ज़वे में सख्त गर्मी के वक्त निकले और आपके सामने दूर Но в этот раз был сильный зной, предстоял далекий путь через пустыню, и враг был очень многочислен. जो बहुत बड़ी तादाद में था, Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, открыто объявил мусульманам о реальном положении дел, чтобы каждый мог как следует подготовиться, и указал направление. इस हमले के लिए जो तैयारी कर Мусульман было очень много, и не было никакого журнала или списка, где записывали бы их имена, кто вышел в поход, а кто нет. जाना चाहते थे, Никто не хотел оставаться, кроме тех, кто думал, что его отсутствие останется незамеченным, пока Всевышний Аллах не спошлет откровения. थी जो उनकी तादाद को ज़ब्त में रखती Поход пришелся на время, когда созрели плоды и было много теней. नहीं था। Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и мусульмане начали готовиться. हज़रत काब कहते थे कि और Я каждое утро выходил с намерением подготовиться, но возвращался, ничего не сделав. Я говорил себе, я еще успею. आपसे पोशीदा रहे Так я откладывал, пока люди не выступили в путь. था। फिर भी Утром посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и мусульмане двинулись, а я ничего не подготовил. तक के इससे मुतल्लिक़ Думал, через день-два догоню их. Но и после их ухода я снова ничего не сделал. Так продолжалось 2-3 дня, пока войско не ушло далеко. और साए अच्छे थे। Я хотел догнать, и как же я жалел потом, что не сделал этого, но мне это не было предопределено. और मैं सुबह को जाता अपना После ухода посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, когда я выходил к людям, мне становилось грустно. Я видел только тех, кого обвиняли в лицемерии, либо слабых, которых Всевышний Аллах оправдал. सुस्ती थी, तैयारी नहीं होती थी। Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Табук и находился с людьми, он спросил, «Где Кааб?» Один человек из племени Бану Салма сказал, «О посланник Аллаха!» Его задержали 2 его плаща и привычка оглядываться по сторонам с гордостью. Муаз ибн Джабаль ответил, «Как плохо ты сказал! Клянусь Аллахом, о посланник Аллаха, мы знаем о нем только хорошее». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, промолчал. तैयारी कर लूँगा और फिर उनसे Когда до меня дошла весть, что он возвращается, меня охватила тревога. Я начал думать, как избежать его гнева, придумывая ложь, советовался с домочадцами. Но когда мне сказали, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уже близко, вся ложь исчезла из моего сердца. Я понял, что ничем лживым от его гнева не спастись, и решил говорить только правду. भी इरादा कर लिया कि कूच करूं और इनको पालूं, और काश कि मैं ऐसा करता, मगर मुझसे ये भी मुकद्दर ना हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद जब भी मैं लोगों में निकलता और उनमें चक्कर लगाता, तो मुझे ये बात गमगीन कर देती कि मैं ऐसे ही शख्स को देखता Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл. ऐब धरा जाता। Он, как обычно, сначала зашел в мечеть, совершил 2 раката намаза, потом подсел к людям. और रसूलुल्लाह К нему пришли оставшиеся более 80 человек, которые начали извиняться и клясться. Он принял их внешнее оправдание и их обет верности, попросил для них прощения и оставил их внутреннее состояние на суд Всевышнего Аллаха. Потом к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел я. Когда я поздоровался, он улыбнулся улыбкой недовольства и сказал, «Подойди». Я подошел и сел перед ним. Он спросил, «Что удержало тебя? Разве ты не купил верховое животное?» Я ответил, «Клянусь Аллахом, если бы я сидел перед кем-то другим из людей этого мира, я бы нашел оправдание и спасся от его гнева. Мне дана способность красиво говорить. Но клянусь Аллахом, я знаю, если сегодня скажу тебе ложь, которой ты останешься доволен, то скоро Всевышний Аллах сделает тебя недовольным мной. А если скажу правду, из-за которой ты разгневаешься, то я надеюсь на прощение Всевышнего Аллаха. Клянусь Аллахом, никогда я не был так силен и обеспечен, как в тот момент, когда отстал от вас. जब ये कहा गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आन पहुंचे, मेरे दिल से सारे झूठे ख्यालात काफूर हो गए और मैंने समझ लिया कि मैं कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्से से
ऐसी बात से बचने का नहीं जिसमें झूठ हो। इसलिए मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच सच बयान करने की ठान ली। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। जब आप किसी सफ़र से आते, पहले मस्जिद में जाते, इसमें 2 रकअतें पढ़ते, फिर लोगों से मिलने के लिए बैठ जाते। जब आपने ये किया तो पीछे रहे हुए लोग आपके पास आ गए और लगे आपसे माज़रतें करने और कसमें खाने। और ऐसे लोग Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты сказал правду. Встань и иди, пока Всевышний Аллах не вынесет о тебе решение». दुआ की, Я встал и пошел. अल्लाह के सुपुर्द किया। Некоторые люди из племени Бану Салма последовали за мной и сказали: «Клянемся Аллахом, мы не знаем за тобой прежних грехов. Ты даже не смог придумать оправдание, как это сделали остальные оставшиеся? Достаточно было бы, если бы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попросил для тебя прощения. Клянусь Аллахом, они так упрекали меня, что я чуть не вернулся и не солгал». Потом я спросил их: «Есть ли еще кто-нибудь в таком же положении?» Они ответили: «Да, 2. Мурара ибн ар-Раби Амри и Хилял ибн Умайя Вакфи». मैं समझता हूँ कि मैं ज़रूर Они сказали то же, что и ты, и получили тот же ответ. मुझे खुश बयानी दी गई है, मगर अल्लाह की कसम मैं खूब समझ चुका हूँ। अगर मैंने आज आपसे कोई ऐसी झूठी बात बयान की जिससे आप मुझ पर नाराज़ी हो जाएं, तो अल्लाह अन करीम मुझ पर आपको नाराज़ कर देगा। और अगर आपसे सच्ची बात बयान करूँगा जिसकी वजह से आप मुझ पर नाराज़ हों, तो मैं इसमें अल्लाह के अफ़्व की उम्मीद रखता हूँ। तो कहने लगे कि नहीं, अल्लाह की कसम मेरे लिए कोई उज़र नहीं था। अल्लाह की कसम मैं कभी भी ऐसा तनोमंद और आसूदा Они назвали 2 праведных людей, участников битвы при Бадре, и я взял с них пример, поэтому не вернулся, чтобы придумать оправдание. इसने Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, запретил людям разговаривать с нами 3. Люди стали сторониться нас, земля стала мне чужой. Мы провели в таком состоянии 50 ночей. Мои 2 товарища сидели дома и плакали. А я, будучи моложе и выносливее, выходил, молился с мусульманами, ходил по рынку, но никто со мной не говорил. अल्लाह की कसम Я подходил к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после намаза, говорил «Ассаламу алейкум» и наблюдал, шевельнул ли он губами в ответ. Молился рядом с ним, украдкой поглядывая. Когда я начинал молиться, он смотрел на меня, а когда я поворачивался к нему, он отворачивался. Когда мне стало совсем тяжело от отчуждения людей, я перелез через стену сада моего двоюродного брата Абу Катады, которого любил больше всех. Я поздоровался, но, клянусь Аллахом, он не ответил. Я сказал: «Абу Катада, заклинаю тебя Аллахом, разве ты не знаешь, что я люблю Аллаха и Его посланника?» Он молчал. कहते मैंने फिर इनसे पूछा कि क्या कोई मेरे साथ और भी Я повторил клятву, он снова молчал. В 3-й раз он сказал: «Аллах и Его посланник знают лучшее». उन्होंने वही कहा है जो तुमने कहा, У меня потекли слезы. और उनको भी वही जवाब Я повернулся и перелез обратно через стену. कहने लगा मुरारा बिन रबी अमरी और हिलाल बिन उमैया वाकफी। उन्होंने मुझसे ऐसे 2 नेक आदमियों का जिक्र किया जो बदर में शरीक हो चुके थे। इन दोनों में मेरे लिए नमूना था। जब लोगों ने इन दोनों का मुझसे जिक्र किया तो मैं चला गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हमसे बातचीत करने से मना कर दिया। यानी फिर मैंने वापस नहीं गया बहाना बनाने के लिए, बल्कि मैं चला गया घर। आसलम ने हम लोगों से मुकाता करवा दिया हमारा। यानी Однажды, идя по рынку Медины, я увидел набатейца из Сирии, который продавал зерно и спрашивал: «Кто покажет мне Кааба ибн Малика?» Люди указали на меня. Он подошел и передал письмо от царя Гасана. В нем было написано следующее: हम इस हाल «До меня дошло, что твой товарищ обошелся с тобой сурово и оставил тебя в унижении. Аллах не создал тебя для такого места. Приходи к нам, мы тебя приютим и утешим». Прочитав письмо, я сказал: «И это еще одно испытание», и бросил письмо в горящую печь. नमाजों में शरीक होता और बाजार Когда прошло 40 из 50 ночей, ко мне пришел посланец от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «Посланник Аллаха велит тебе отделиться от жены». Я спросил: «Развестись с ней или что?» Он ответил: «Нет, просто не приближайся к ней».
тоже передали моим двум товарищам. Я сказал жене: иди к своим родным и оставайся у них, пока Аллах не решит это дело. Жена Хиляла ибн Умайи пришла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказала: «О посланник Аллаха, Хилял очень стар, у него нет слуги. Не будет ли вам неприятно, если я буду ему прислуживать, то есть готовить ему еду, стирать и так далее?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет, но пусть он не приближается к тебе». Она сказала: «Клянусь Аллахом, у него нет никаких желаний. Он плачет с того дня, как это началось». मैंने कहा अबू कतादा मैं तुमसे अल्लाह की कसम देकर पूछता हूँ क्या तुम जानते हो कि मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत रखता हूँ वो खामोश रहे फिर उनसे पूछा और उनको कसम दी मगर वो खामोश रहे फिर उनसे पूछा और उनको कसम दी तो उन्होंने कहा अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं ये सुनकर मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए मैंने पीठ मोड़कर दीवार फांदी और वहाँ से चला आया हज़रत काब कहते हैं कि इस असना में कि मैं मदीने के बाज़ार में चला जा रहा था क्या देखता हूँ Некоторые родственники сказали мне: «Попроси у посланника Аллаха разрешения, чтобы твоя жена прислуживала тебе, как он разрешил это жене Хиляла». Я ответил: «Клянусь Аллахом, я не буду просить об этом. Не знаю, что скажет мне посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ведь я еще молодой человек, в то время как он человек в возрасте». इसमें ये मजमून था कि अम्मा बाद Прошло еще 10 ночей, и таким образом исполнилось 50 ночей с тех пор, как нам запретили разговаривать с людьми. छोड़ दिया है और तुम्हें तो अल्लाह ने किसी ऐसे घर में पैदा На 50-ю ночь после молитвы Фаджр я сидел на крыше одного из наших домов в том состоянии, о котором сказал Всевышний Аллах: «Земля стала мне тесна, несмотря на свою широту, и душа моя сжалась». पहले एक आजमाइश से गुजरा हूँ तो ये खत Вдруг я услышал крик с вершины горы Сала: «О Кааб ибн Малик, радуйся!» की तरफ गया आग जल रही थी उसमें Я пал в земной поклон, поняв, что облегчение пришло. जब 50 रातों में से После молитвы Фаджр посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, объявил, что Всевышний Аллах принял наше покаяние. पास आ रहा है उसने कहा Люди побежали сообщить нам радостную весть. Один человек поскакал ко мне на коне, другой из племени Аслам взбежал на гору и крикнул. Его голос долетел быстрее человека на коне. उसके करीब न जाओ Когда пришел тот, чей голос я слышал, я снял с себя оба плаща. मैंने अपनी बीवी से कहा अपने घर वालों के पास चली जाओ और उस वक्त तक उन्हीं के पास रहना कि अल्लाह इस मामले में कोई फैसला करे हज़रत काब कहते थे फिर हिलाल बिन उमैया की बीवी उनको भी यही हुक्म था तो उनकी बीवी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई कहने लगी या रसूलुल्लाह हिलाल बिन उमैया बहुत बूढ़ा है और उसका कोई नौकर नहीं है क्या आप नापसंद फरमाएंगे अगर मैं उसकी खिदमत करूं खाना पका दिया करूं कपड़े कपड़े धो दिया करूं आपने फरमाया नहीं लेकिन तुम्हारे करीब ना आए वो И отдал ему за радостную весть. Клянусь Аллахом, у меня тогда ничего другого не было. तहरीक नहीं Я взял взаймы 2 плаща, надел их и пошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Люди толпами встречали меня и поздравляли с принятием покаяния и говорили, что Всевышний Аллах с милосердием принял мое покаяние. ऐसी इजाज़त ले लो कि वो तुम्हारी खिदमत कर दिया करे जैसे Я вошел в мечеть. हिलाल बिन उमैया Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сидел окруженный людьми. अल्लाह की कसम Талха ибн Убайдуллах, увидев меня, подбежал ко мне, пожал руку и поздравил. और मुझे क्या मालूम Клянусь Аллахом, из мухаджиров никто, кроме него, не встал и не подошел ко мне. Я никогда не забуду этого поступка Талхи. इसके बाद मैं 10 रातें और ठहरा Когда я поздоровался с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, его лицо сияло от радости, и он сказал: «Радуйся лучшему дню с тех пор, как родила тебя твоя мать». Я спросил: «Это от вас или от Аллаха?» Он, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет, от Всевышнего Аллаха». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, радовался, его лицо светилось, словно кусочек луны, и мы узнавали поэтому его радость. और मुझ पर ज़मीन भी बावजूद कुशादा होने के तंग हो गई थी इस असना में मैंने एक पुकारने वाले की आवाज़ सुनी जो सला पहाड़ पर चढ़कर बुलंद आवाज़ से पुकार रहा था ए काब बिन मालिक तुम्हें बिशारत हो मैं ये सुनकर सजदे में गिर पड़ा और समझ गया कि मुसीबत दूर हो गई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आप फजर की नमाज़ पढ़ चुके ऐलान फरमाया कि अल्लाह ने मेहरबानी करके
Я сел перед ним и сказал: «О посланник Аллаха, ये सुनकर सब लोग हमें в знак принятия моего покаяния я отказываюсь от всего своего имущества, как милостыни на пути Аллаха и Его посланника». शख्स मेरे पास घोड़ा Он, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Оставь часть имущества себе, так будет лучше для тебя». Я сказал: के बाद घोड़े से ज्यादा जल्दी «Оставлю себе долю в Хайбаре». И добавил: «Всевышний Аллах спас меня только за правдивость, и частью моего покаяния будет то, что до конца жизни я буду говорить только правду. Клянусь Аллахом, я не знаю среди мусульман никого, кого Аллах испытал бы за правдивость так, как меня. С того дня, как я сказал тебе правду, и до сего дня я никогда сознательно не солгал, и надеюсь, что Всевышний Аллах сохранит меня от этого и впредь». और लोग मुझे फौज दर फौज मिलते और तौबा की कबूलियत की वजह से मुझे मुबारकबाद देते थे Тогда Всевышний Аллах ниспослал следующее откровение. करके तौबा कबूल की हज़रत काब कहते थे आखिर मैं मस्जिद में पहुंचा क्या देखता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हैं आपके इर्द गिर्द लोग हैं हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह मुझे देखकर मेरे पास दौड़े आए और मुझसे मुसाफा किया और मुबारक दी मुहाजिरीन में से इसके सिवा खुदा कोई शख्स भी मेरे पास उठकर नहीं आया और तल्ला की ये बात मैं कभी भी नहीं भूलूंगा और हज़रत काब कहते थे Воистину, обратился Аллах, приняв покаяние, к пророку и к мухаджирам, переселившимся, и к ансарам, помощникам, चमक रहा था которые последовали за ним в трудный час, आए थे खुश अच्छे после того, как чуть было не отклонили сердца некоторых из них. तुम पर गुजरे हैं Потом он обратился к ним, приняв покаяние их. Воистину, он к ним сострадательный, милосердный. फरमाया नहीं И к тем троим, которые были оставлены. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Клянусь Аллахом, после того, как Всевышний Аллах направил меня к исламу, Он не даровал мне блага большего, чем то, что я сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, правду и не солгал ему. Иначе я погиб бы, как погибли остальные солгавшие. अपनी जायदाद से दस्तबरदार होता हूँ जो अल्लाह और उसके रसूल की खातिर सदका होगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी जायदाद में से कुछ अपने लिए भी रखो क्योंकि ये तुम्हारे लिए बेहतर है मैंने कहा अपना वो हिस्सा रख लेता हूँ जो खैबर में है मैंने कहा या रसूलुल्लाह अल्लाह ने मुझे सिद्ध की Решение относительно нас троих было отложено дольше, чем у тех, чьи оправдания и клятвы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял, взяв с них обет верности и попросив для них прощения. जब तक कि मैं जिंदा रहूँ Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отложил наше дело, में से пока Всевышний Аллах сам не вынес решение. अच्छी बात कहने की वजह से इस खूबी के साथ आजमाया हो Поэтому, когда Всевышний Аллах сказал «трое из тех, которые были оставлены», असल वाक़या बयान किया Он имел в виду не то, что мы остались от похода, а то, что решение о нас было отложено позже, чем о тех, кто ложно оправдывался и клялся, в то время как мы сказали правду. और अल्लाह ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये वही नादिल की और अल्लाह नबी पर और मुहाजिरीन और अंसार पर तौबा कबूल करते हुए झुका जिन्होंने तंगी के वक्त उसकी पैरवी की थी बाद इसके कि करीब था कि इनमें से हर एक फरीक के दिल टेढ़े हो जाते फिर भी उसने उनकी तौबा कबूल की यकीनन वो उनके दिलों उनके लिए बहुत मेहरबान और बार बार रहम Оставшуюся часть повествования о троих, о которых в своем стиле рассказал Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, я, иншаллах, приведу в следующий раз. मेरे नज़दीक इससे बढ़कर नहीं किया मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच सच बयान कर दिया शुक्र है कि मैंने आपसे झूठ नहीं बोला वरना मैं हलाक हो जाता जैसा कि वो लोग हलाक हो गए जिन्होंने झूठ बोला था और हज़रत हकाब कहते थे और हम तीनों का फैसला उन लोगों के फैसले से मौखर रखा गया जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उज़्र कबूल किया था जब उन्होंने आपके सामने कस्में खाईं और आपने उनसे बैत ली और उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ की थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे फ़ैसले को मुलतवी कर दिया यहाँ तक कि अल्लाह ने इसके मुतल्लिक़ फ़ैसला फरमाया सो वो यही बात है कि अल्लाह ने फरमाया है इसी तरह उन तीनों पर भी उसने फ़ज़ल किया जो कि पीछे छोड़े गए थे और जो पीछे रखे जाने का अल्लाह ने इसमें ज़िक्र किया है
वो ग़ज़वे से पीछे हमारा पीछे रहना नहीं बल्कि अल्लाह के फ़ैसले में हमें उन लोगों से पीछे रखना मुराद है कि जिन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कस्में खाई थी और आपके पास मदरतें की थी. Сейчас я упомяну троих покойных, за которых после пятничной молитвы будет совершена погребальная молитва в отсутствии покойного джаназа гайб. Первый покойный Хафиз Мухаммад Ибрагим Абид Сахиб, миссионер общины, который скончался несколько дней назад в возрасте 72 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Он родился в районе Чаквал. В 1967 году принес обет верности на руке Хазрата третьего халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, и вступил в общину. Он был слепым от рождения. Он выучил священный Коран наизусть в своей деревне. В 1967 году поступил в Джами Ахмадия, а в 1977 году с отличием окончил ее, получив степень шахида. Он также сдал экзамен по арабскому языку фазил. Ему была дарована возможность служить в Исляху Иршад Маками, затем он преподавал в Мадрасатуль Хифз, потом он служил в деревне недалеко от Фейсалабада, 2 года служил миссионером в Индонезии, также работал в Исляху Иршад Марказия. Затем он был назначен миссионером в Даруль-Зияфат. В 2000 году он стал секретарем Совета слепых Маджлис Янабина. Получил возможность служить в библиотеке халифата. Он также выучил шрифт Брайля. Его одноклассник Имрадур Рахман Сиддики Сахиб, миссионер в Бангладеш, вспоминает: «Мы вместе учились в джамия в Рабве. Хафиз Сахиб был очень умным, с прекрасной памятью. Если прочитать ему небольшой отрывок аята и спросить, где он находится, он за минуту вспоминал, в начале такой-то суры или в середине. Все, что преподавали в джаме, он помнил отлично. Хазрат третий халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, оказывал ему особую милость, благодаря чему он и был принят в джаме, хотя у него не было школьного образования. Однако, несмотря на это, он очень хорошо учился там. Покойный, если у него возникала какая-либо проблема, сразу обращался к Хазрату третьему халифу обетованного Мессии и получал его совет. Хазрат третий халиф обетованного Мессии всегда относился к нему с милосердием. Ханиф Махмуд Сахиб тоже много писал о нем. Он пишет: «Однажды я вернулся из Африки спустя 7,5 лет. Я крепко сжал его руку, ничего не говоря. Хафиз Сахиб сразу узнал меня и, назвав по имени, спросил: «Когда ты приехал?» Он узнал меня только по прикосновению руки. Он гордился тем, что никогда не допустит ошибки, читая священный Коран наизусть. И это действительно было так. Однажды на джальсе он сказал мне: «Я тебя уже увидел». Я ответил: «Как увидел? Ведь ты слепой». Он сказал: «Сердцем я увидел то, чего внешние глаза не видят». Покойный был очень искренним и преданным. Он знал наизусть источники из книг Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Он служил общине в течение 47 лет. У него была глубокая преданность к институту Ахмадийского халифата. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. У него оставались жена, 2 сына и 4 дочери. Пусть Всевышний Аллах просит его, смилуется над ним, а его детям дарует терпение и стойкость. Второй покойный шейх Абу Бакр Джордж Сахиб, местный миссионер общины в Либерии. Он также недавно, в возрасте 70 лет, после непродолжительной болезни, ушел из этого мира. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун.
Некоторое время покойный страдал заболеванием легких. В 1980 году он принес обет верности в Сьерра-Леоне. Мирская жизнь у него была вполне обеспеченной. После выхода на пенсию Всевышний Аллах вложил в его сердце необыкновенное стремление служить религии. До 60 лет он нерегулярно читал Священный Коран. После этого он стал особенно усердно учить Священный Коран и читать его правильно, а затем решил посвятить остаток жизни служению вере. Хотя он не был посвященным служению религии, но по сути показал преданность выше, чем многие посвященные. Покойный активно принимал участие в деле проповедования. Он прошел годичный курс учения Ахмадията и стал местным миссионером. В 2012 году его назначили местным миссионером в его родном городе Ганта. Свой дом он полностью отдал общине в качестве центра, во дворе построил небольшую мечеть. Он стал первым проповедником в округе Нимба-Крунти и до конца жизни служил там. Свой участок в Ганте он подарил, где уже построены центральная мечеть и региональный миссионерский дом. В пригороде Монровии он тоже подарил общине участок и небольшой дом. Покойный всегда крепко, с преданностью и верностью держал связь с общиной. Несмотря на возраст и слабость, он постоянно объезжал отдаленные районы своей области по труднопроходимым дорогам. Благодаря его усилиям несколько поселений приняли ислам Ахмадият. Он регулярно соблюдал посты, совершал намаз, чтение Корана, регулярно платил чанду, заботился о бедных, щедро жертвовал. Был искренним и праведным человеком. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. При расчете васията, завещания, оказалось, что он пожертвовал дополнительно около 400 тысяч либерийских долларов. У него была глубокая любовь к институту Ахмадийского халифата. У него остались 2 жены, 3 сына и 2 дочери. Пусть Всевышний Аллах простит его, смилуется над ним и сохранит в его потомках верность общине. Третья покойная, Самина Бхану Сахиба, супруга доктора Фазл Махмуда Бхану Сахиба из Либерии. Она тоже недавно скончалась. Инна лиляхи ва инна илляхи раджиун. Она была внучкой сподвижника Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, Хазрата Мауляна Абдурахима Дарда Сахиба, миссионера в Великобритании. Покойная получила степень бакалавра в Рабве, затем магистра по арабскому языку в Пенджабском университете в городе Лахор. Она около 35 лет провела в Африке вместе со своим мужем, посвятившим свою жизнь делу служения религии, мужественно преодолевая все трудности и оставаясь твердой в любых обстоятельствах. С радостью и полной искренностью выполняла все требования человека, посвятившего свою жизнь делу религии. В семейной жизни стремилась к любви и гармонии. Ее родственница, невестка, жена брата, пишет: она всегда соединяла родственные узы, проявляла огромную любовь и заботу ко всем. Муж покойный был из Франции, и поэтому она имела близкие связи с Джахангир Сахибом, руководителем французского отдела. Он пишет: «Я однажды спросил ее, после выхода доктора Сахиба на пенсию, куда бы вы хотели вернуться, в Пакистан или Маврикий?» Свекровь у нее с Маврикии. Она ответила: «Нет, я стала африканкой. Ни Пакистан, ни Маврикий. Мне нравится Африка. Я хочу остаться здесь навсегда». Благодаря жизни во франкоязычных странах она прекрасно владела французским. Ее свекровь говорила: «Самина моя самая любимая невестка, потому что она довольствуется малым и никогда не жалуется».
Хотя доктор Сахиб был в хорошем положении, но иногда вначале в некоторых местах доходов почти не было, приходилось жить на очень скромные средства, но она с огромным терпением и стойкостью поддерживала мужа. Со своей стороны и ее муж с верностью исполнял свои обязанности посвященного делу религии человека. О ее скромности и непритязательности рассказывает такой случай. Ее дочь Анила, ныне врач Вакифе Зиндаги, служащая в больнице, пришла из школы с порванным рюкзаком. Вместо того, чтобы купить новый, покойно сказала: «Да, я зашью», и сама зашила его своими руками. Она была чрезвычайно скромной, регулярно соблюдала пятикратный намаз, была общительной, сострадательной, заботилась о каждом, много молилась за других, была терпеливой, благодарной, гостеприимной, высоконравной и помогала бедным. Первые миссионеры, приехавшие в Буркина-Фасо, писали: «Когда мы были одинокими, она очень заботилась о нас, всегда думала о нашем питании». У нее была самозабвенная любовь к институту Ахмадийского халифата. По милости Всевышнего Аллаха она была мусия. У нее остались муж и одна дочь. У нее также есть два брата. Доктор Махмуд Атиф Сахиб, который служит в больнице Фазли Умар в Рабве, и миссионер Хамид Максуд Атиф Сахиб. Пусть Всевышний Аллах простит и смилуется над ней и возвысит ее степени. После пятничной молитвы я совершу за всех троих погребальную молитву в отсутствии покойного. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر